дело надо полчаса. Попробуем, запустим. Работает отлично. Вроде все нормально. Да, работает без перебоев. Все прекрасно. Я доволен. Ну что, друзья, если кому-то страшно поменять свечи на Subaru, ну не надо. Это все нормально. Полчаса, ну максимум час, если у вас инструменты есть. Все не так сложно. Можно и самому. Всем пока.